По каким первым признакам можно заподозрить крапивницу? Вы знаете, мы уже обсуждали эту тему. Самое главное – это зуд, жжение, краснота, покраснение кожи и волдыри. Волдыри имеют какой-то специфический вид? Конечно. Во-первых, это возвышающие над уровнем кожи на несколько миллиметров такие, знаете, различных форм и различные образования с такого бело-розовенького цвета, и по периферии больше это так раз, а в центре белый, цвет кожи или белого цвета. Вот. И краснота немножко добавляется, оттенок бывает разный, больше красного, больше белого. Но волдыри имеют специфический вид, абсолютно. А высыпания тоже имеют какой-то специфический вид при крапивнице? Или они напоминают аллергическую сыпь? Они напоминают какую хотите сыпь, в том числе и аллергическую. Вот, скажем, зуд. Зуд может быть различным при разных заболеваниях. Он может быть и при псориазе очень сильным, но не продолжительным. Точно так и здесь. То есть она не имеет какой-то определенный характер, только по сыпи нельзя будет поставить диагноз крапивницы. Жжение и крапивоподобное высыпание, волдыри, это характерно только для крапивницы. Сыпь вообще обязательно при этом заболевании, либо могут появиться просто очаги гиперемии? Изначально может быть только так. Очаг гиперемии, зуд, жжение. А потом в любом случае может появиться, понимаете, скажем, вирусное заболевание, вот вирус герпеса второго типа или, допустим, опоясывающий лишай, он может появляться точно так же. Вначале появляется незначительная боль, может быть незначительная боль, или незначительное жжение, потом покраснение, а потом пузыречки. Вначале папулки, а потом пузырьки, потом эти пузырьки спадаются, в общем, вот такая вот клиническая картина. И изначально можно тоже заподозрить, что это крапивница, потому что зуд, жжение появились раньше, нежели высыпание. А при крапивнице достаточно быстро появляются волдыри, буквально через несколько минут. После вот жжения и зуд могут быть незначительные, полминуты, а потом моментально появляются волдыри. Зудят только пораженные участки тела, либо зуд может быть и на тех участках, где нету ни сыпи, ни покраснений, ни волдырей? Как правило, да. Вызывает зуд только очаги поражения. Но может быть и в других местах. Понимаете, когда чешется половина спины или половина живота, кажется, что чешется все тело. Без зуда может протекать это заболевание? Может, но какое-то определенное время и непродолжительное время. Как правило, всегда зуд есть. Температура поднимается при Может крапивнице? подняться, да. До каких цифр? По-разному может быть и 37, и 38. Я уже говорил, что вот тепловые все вот эти вот крапивницы, они могут сопровождаться ОРЗ-подобной симптоматикой. И температура до 38-39 подниматься, и высыпания могут быть различные, и озноб, и миалгия, то есть мышечная боль, и артралгия, суставная боль, вот, и насморк, и кашель, а потом вдруг все это исчезает, когда появляется уртикарное высыпание. Кашель какой-то специфический, на что он больше похож? Знаете, больше аллергический такой. Сухой? Да, сухой. С надрывом таким? С надрывом, совершенно верно. Как вообще крапивница сказывается на работе дыхательной системы? Одышка может быть при этом заболевании? Может, если есть отек, появляется отек слизистой. А при каких условиях появляется этот самый отек? Слизистой? Да. Когда есть острый процесс. Если крапивница вызвана проблемами с желудочно-кишечным трактом, диареей, может проявляться это заболевание? Диарея может быть и при любом из заболеваний желудочно-кишечного тракта. Крапивница не усугубляет и не прекращает диарею, или не начинается с появлением
крапивнице на фоне нарушений желудочно-кишечного тракта диарея не появляется, если ее не было до этого. Понимаете, диарея может быть только лишь вызвана проблемами желудочно-кишечного тракта, допустим, энтероколитом каким-нибудь, или нарушением деятельности, или нарушением функции поджелудочной железы, печени. Такие, ну, не сколько диареи, сколько несколько кашицеобразный стул может быть. Сколько вообще длится это заболевание в зависимости от формы, степени? От 2 до 10 минут, до 2 часов. И проходит самостоятельно, может пройти до нескольких суток. А иногда это заболевание, в общем-то, не проходит. Периодически о себе напоминает. Это не значит, что высыпание есть постоянно. Но вот, скажем, ночь прошла спокойно. Утром небольшое количество высыпаний было, в обед небольшое количество, вечером небольшое количество. Опять ночь прошла спокойно, и так может месяцами длиться. Вы понимаете, это вот часто рецидивирующие такие заболевания, которые... Вот этот спокойный период, его же нельзя назвать периодом выздоровления, верно? Это период затишья. Ремиссия такая. Ну да, временная. Скорее, вы знаете, даже не ремиссия, а временное затишье. А потом опять появляется высыпание. Пусть они меньше гораздо по своей, ну скажем, жесткости, вот, но по своим проявлениям клиническим, но они тем не менее есть. От них никуда не деться. Даже если просто зачесалось немножко, больной знает, от чего этот зуд появился. Это проявление крапивницы. И небольшие, даже вот между пальцами могут быть такие незначительные высыпания, и они появляются на несколько минут, но тем не менее есть.